Советский суперкамин греющий. Металл, дерево, настоящий мощный провод, кварцевые нагреватели, мощные ножки. Вот здесь горит красным, офигенно. Вот такие вот внутри красные стеклянные красивые лампочки горят. И солнце встают. Вот такой вот шикарный камин СССР. Есть две кнопки управления, больше-меньше. Ну и плюс вот такой он сзади. Камин электрический комфорт ЭКС 87. 1,25 киловатта, 80 рублей. 88 год. В идеально новом состоянии. Вот кошка пришла даже. Здесь также есть органы управления. Вот они по 625 ватт. Вот мусык наш. И вот такой вот камин.